И, и Аня мы. Сегодня мы, короче, ничем не занимались И мы, наверное, пари... да. Мы пойдем Порисуем А еще сегодня я выложу вам мега-видео Этого, этого... <laughs> Короче, там, короче, этого. <laughs> я сегодня выложу вам видео Там, где какой-то мужик непонятный Он перед нами сначала жопой трохнет, но Это я не засняла Мы до этого не сразу додумались ну, мы это потом засняли, а теперь мы идем с мелочками, мелочки, мелочки, мелочки. Ну, мы пошли. Про... Простите, конечно, тут с освещением какое-то говно. Мы же, короче, этот мужик сейчас перед нами жопу и стоит футболист, блин. Засними меня вот так вот, держи. Вот так вот, короче, стоит вот футболист, блин. И этот еще стоит, стоит, и все там идет с мячом, мужик. Непонятно, что вообще. С ними, я за ними тебе покажу. Мы тут, конечно, угораем. Непонятно как. Еще этот мужик со штанами. Я говорю, мальчик, подтяни штаны. Он говорит, да, это модно. Он еще перед нами там жопой а вот та Да, это же модно. Туши. Кстати, у него все не трусы. Упоминаю. На паузе. Ой, нет, не на паузе. Ну ладно, давайте рисовать. Что будем рисовать? Если вы хотите, чтобы мы что-нибудь нарисовали в следующий раз, напишите нам в комментариях. Мы это обязательно нарисуем. Так, слушай. Я знаю, что мы будем сегодня рисовать. Мега рисунок! Мега рисунок! Мега рисунок! Ой, Аня! У меня появилась красивая... Ой, отличная идея. Давай нарисуем того. В трусах. Давай, я сейчас могу его Итак, сейчас будем рисовать Аня, ты будешь натурой Давайте рисовать Папа, папа, па Давайте рисовать Не забудьте нарисовать эти мега штаны Которые вот здесь вот где-то заканчиваются Он, наверное, туда накакал И кепку Нет Ты забыла трусы нарисовать Дай мне красный. Это его штаны так, дай мне белый, быстро дай мне белый. Это красный, это будут его трусы. Они где-то вот здесь заканчиваются. А вот это вот здесь где-то заканчиваются штаны. Супер! У него большая, ну забыла, у него огромная кепка из-за того, что он туда накал... Ну, Панама, из-за того, что он туда насрал, чтобы было пообъемней. Там, а... А... А. Так, давайте заценим наш мега рисунок. Давайте рисовать. А теперь а его трусы. Подтягиваем станды. Супер! А мне нравится. А, это, я жюри. Ставлю 5 из 5. А давайте мы вам покажем на ту, которую мы назвали давайте мы вам покажем натуру, с которой мы срисовывали. Да, пошли. Если эта это натура еще не ушла. О, она стоит. Сейчас покажу. О. Ну, идет такая в панаме в белой. Я не вижу. Вот. Присело такое. А, вот. и за мячиком понесся. ла ля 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 Ну что, ну ничего. А давайте мы вам покажем. Точнее, я вам покажу мое мега катание. Давайте приготовлюсь. Давайте, давайте я. Так. Сейчас будет мега разгон. Это мы занимаемся какой-то фигней. А А сейчас у меня есть. Аня, палец убери. Сейчас я Секунду. Пять миллионов лет спустя. Сейчас. А, нашла. А, что у меня есть? Скоро. А, а, я, я не буду это распаковывать. Дома давайте распаковывать. Это... Я, конечно, э, извиняюсь за то, что тут так перевернуто. Тут написано... Так, поставь нам. Фруктовая салонка. Не знаю, почему это палочки сосалочки. Давайте это распакуем. Я даже знаю, что туда подмешивают. Конфетки? Сейчас я открою. Ладно, пять секунд не прошло, можно есть. Обычно проходит три, ну ладно. О, одна осталась священная, женщинка. Мы все собрали. Пересчитываем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, шел. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А теперь Ля-ля-ля, палочки, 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 наркота, наркота, под наркотой, палочки, палочки, конфетки, ля-ля-ля. А сейчас попробуем их на вкус. Они какие-то невкусные. Я поняла! Отлично! Они вкусные. Надо высасывать. Не только. Можно их просто так есть. <свес> <когда высасываешь. свес> а на бубанчик <бы> гарит. <свес> Завтра я сниму. Вызов принял. Только растения я жрать не буду. А то мама меня уже в свою комнату не пускает. Она боится, что я ее пальму съем. Она <свес> <свес> так у меня полазила в виду. Все, Даша, ты больше в мою комнату не заходишь. А то я так приду домой после магазина, а пальма голая. А вдруг ты ее с корнем съешь, мне ее жалко. А кстати, пишите мне. мне. Нет, мне вопросы. Мне. И ты тоже мне напиши вопрос. Мне, мне всех только Мика написала. И все. Ну ладно. Ещ несколько там тысяч пару тебе. А ты подписался ко мне на канал? Ты вот ты. Сейчас, я найду камеру, да, вот ты. вот ты. Вот ты. да. Если не подписался, то тебе палочка, если подпишешься, а если не подпишешься. А, а если не подпишешься? Сейчас секунду. Да тебе уже вот такая вот палочка. Которая там валялась. Ну валяется. Да, Лена. И кстати, кстати, кстати. Зацените мои новые кеды. Танц, танц, танц. -тан. И мой новый ремешок. Танц, танц, танц. И твои новые трусы Я не как тут мужик. Как это я говорю, ему лет, наверное, 20. Я говорю, мальчик, почини трусы. Подчини трусы. Он говорит, ну зачем, это ж модно. И у нас Мы там Ой. угорали. Он говорит, вы что там селфи снимаете? Нет. Вы снимаете селфи? Нет. Вы снимаете видео? Нет, мы снимаем селфи. Селфи. Селфи, селфи, селфи. Селфи, селфи, селфи. Селфи. Пойдем в близи. Селфи, селфи, селфи. Селфи, селфи. Так, пошли на пункт я пункт наблюдения. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Аня, туда. Давай, они его... его не видят, пойдем. Мы папарацци. Я. Что? Где? لا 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 Все, Думаю, ну, на этом видео закончится. Да я сниму вторую часть продолжения. Зачем? Слышь не лезь. Да а, ты с, вами да. с вами была Даша Розенролл. Подписывайтесь на мой канал. И, мой. и всем пока. пока. А, нет, еще не забудьте поставить ко мне комментарии, вопрос-ответ, и мы на